Наше командование имеет такую же самую этику, как и командование противника. То есть он глубоко плевать на жизни наших солдат. Для них это всего-навсего инструмент в карьере. И Сырский является откровенным носителем именно такой этики. При всей болтовне, которую он там иногда порой там рассказывает, потому что это тренд такой, рассказывать о том, как он заботится о людях. Так вот, вот мы видим, как он заботится о людях. Он получил какую-то идиотскую команду от политического руководства, там держаться до последнего, ни шагу назад, там и так далее. И выполняет ну, ее, потому что плевать ему на то, сколько там погибнет, что невозможно эвакуировать раненых, и невозможно будет их вынести, потому что когда хлопцы будут оттуда выходить, они просто не смогут такое количество раненых вынести. И он прекрасно это понимает, но ему плевать. У него он самурай, как он думает. А на самом деле самурай это раб своего господина. Господина. Не воин отечества, там, или страны своей, да, потому что это не его страна, наверное. Но он раб своего господина, да. Поэтому у меня нет приличных слов по этому поводу. И я считаю, что Сырского надо снимать давно, и сейчас это уже настолько актуально, что просто кричит. Потому что мы с таким главнокомандующим ну, загнемся еще до следующего раунда переговоров, если сорвется это. на кого меня, Александра Станиславовича? Я на кого? Ну, конечно. Ну, вся страна знает фамилию Дропатой. Вся армия знает, что это выдающийся генерал. Поэтому есть еще не менее выдающиеся наши командиры тактического и оперативно-тактического звена. В стратегическом больше нет. Вот. Но а про них не все знают. То есть в армии в том числе не все знают там про... Я не хочу называть фамилии людей, потому что это может испортить им карьеру. Но у нас большая плеяда выдающихся начальников. Но Дропатова знают все. И дропаты находится уже на оперативно-стратегическом уровне. Поэтому как бы, его назначение не будет каким-то прыжком там, через 50 ступенек. Поэтому самое логичное назначить Дропатова. Или Кого-то из тех, у кого действительно есть авторитет в Но повторюсь, если назвать, допустим, фамилию Шевчука, там, его знает 93-я бригада, там и соседние бригады, которые воевали рядом с 93-й. Но еще с моих слов там кто-то слышал. А под командованием дропатом у нас минимум полармии воевало. Поэтому все прекрасно на своей шкуре поняли, что значит адекватная команда. Поэтому, конечно, дропат. Арте, я просто намагаюся зрозуміти, от головком заложний, так головком сирський, ну тобто є різні оцінки, мовляв, після того як зняли, наприклад, залужного, так ситуація погіршилась, хтось має протилежну думку, а ваш от погляд, чи є питання і до одного, і до іншого? Чи завжди так буде? Ви знаєте, ці різні думки, вони ж не в армії. В армії там більш менше всі знають ху із хто і хто із ху. Вот. Поэтому, когда снимали Залужного, там большого такого кипиша не было, на самом деле. Там волонтерки, там эти э, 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 восхищенные, как э, восторженные, там визжали, что нашего там Валерия Федоровича снимают. Армия отнеслась к этому спокойно. Потому что в какой-то степени устала от э, того, что он белый пушистый, но у него, но заместители себе взял таких одиозных персонажей, как Моисюк, э, Забродский, вот. А на командование генеральным наступлением он поставил такого имбецила, как Зубанович. Ну, вот, ну, ну, армия этого не поняла, так прямо скажем. Да, и еще там у него любимец был, там, Литвинов, по-моему, я уже забыл, командующий оказ Захид. Вот я в 24-й бригаде, там, самой западной, там, я докладываю голосом через рот, там, все офицеры презирали этого генерала. Но, как выяснилось, был другом личным Залужного. Вот. И когда нас сначала назначили на наступление на Запорожском, на Ореховском направлении, там вся бригада, услышав, кто ком командующий АТУ, а это вот как раз он был, там все схватились за голову, типа, ёпрыс, это не дай бог. А когда узнали, что на правый берег отправляют, там многие обрадовались, потому что один из командующих там был Дропатой. Ну и Ковальчук тоже, у него, в принципе, неплохая репутация была, это бывший командир 80-й бригады. Вот, то есть мы все в армии, все про всех все знаем, про кого не знаем, там, три минуты и узнаем, там, один звонок э, тому, кто под этим комбригом когда-то служил. Вот, поэтому нет никакого разночтения, все, как бы, прекрасно про всех знают. У Дропатова непререкаемая репутация. Это единственный блестящий старший офицер на фоне той серости, которую вокруг себя собрал Сымский. Поэтому тут никаких вопросов. По Залужному, ну он парень хороший, но должности такой нет в армии. Есть главнокомандующий, а не хороший парень. Тем более этот хороший парень окружил себя плохими парнями. И через них там занимался нехорошими делами. Там, да вот мы оцениваем там по крайней мере мой круг общения среди офицеров оцениваем его как не выдающегося так скромно скажем военачальника. ну как то так и это не мое мнение это мнение там я не знаю сотен офицеров с которыми я там, периодически поддерживаю там, контакты что-то обсуждаем что-то выясняем, что там было на самом деле. Армия, она же вещь себе. Там поболтать вот так могут только я, там, и кто еще уволился? Тавр еще уволился, да, но он из Нацгвардии. Но тоже как бы на фронтах всю войну. Поэтому он первый там в голос там крикнул на Содоля, да, и все так сказали, да, подонок. Вот, что же среагировали на самом верху и убрали его на всякий случай. Но карьеру сделал его любимец и выдвиженец. Гнатов. Да, такое неплохое, такое ласковое теляти, но оно очень подходило Содолю, потому что никогда не перечило и делали, что говорят. Вот, сказала там наступать туда. А как наступать? Почему наступать? Да не, просто вот наша бригада получала директиву, там, точнее, не директиву, там, а БР, да, вечером, да, что утром мы должны наступать туда. То есть у нас ни один артразведчик на месте еще не был, мы еще не выбрали точки взлета, у нас пилоты еще никакие ориентиры не присмотрели. То есть у нас минимум там 3-4 дня пехота беззащитна, потому что артиллерия слепа. Но эти придурки этого не понимают, вот такие как Гнатов. Потому что они не знают, как устроена война. Понимаете? Давайте разглянем, я разумею так, ваши эмоции. Арки, и... Щодо останніх заяв головкома колишнього головкома залужного, зокрема, він каже, що передумов для припинення війни немає. Мир навіть тимчасовий дає шанс на зміни та відновлення. Ну, оскільки я розумію, з цієї статті, так яку була опублікована, то він якби підтримує ідею заключення миру без повної перемоги над Російською Федерацією, В якому ми наразі становищі на ваш погляд, ну я тут його підтримую. Вы понимаете, вот с этим командованием ä, мы идем к проживу. Причем так уже ускоряемся. А э, верховное командование, или, скажем так, политическое руководство, или верховный главнокомандующий, его все устраивает. Значит, у него такая же этика, он никого не с... слушать не хочет. Я глубоко уверен, что он слышит это от многих. Там, у него же рядом это, э, это безубое. <связывая> она же ему во все уши, там уже много раз. Она же не сама это придумала. Она ретранслирует военных, которые не могут рот открыть. Она может. Я могу, потому что меня уже не достать. Вот. Ну и все, армия молчит, но скрипит зубами, скрипит зубами на Я слышу такие вещи, которые я не могу озвучить тут, иначе вас, ваш канал забанят. И не от каких-то там рядовых там или там сержантов, от полковников я это слышу что они готовы сделать с Сырским.